В общем, всем привет, у микрофона Апмаст, и это 6-я серия прохождения Watch Dogs 2. В прошлой серии мы остановились на том, что разоблачили... В общем, мы разоблачили культ New Dawn. Сейчас... Так, блин. Я не знаю. Что с моей речью? Наверное, я не выспался. В общем, сейчас мы едем в гараж Ренчи на очередную операцию. Что-то какая-то будет сухенькая серия. Давай паркуемся по-царски. Короче, слушайте разговоры персонажей и не слушайте меня. Йоу, Рэнч. Йоу, Лэм. Черт, ты хоть чеки-то сохранил? Йоу, глянь на мудачка. Расскажите нам о Хаум 2.0. Система ХАО 100% надежна. Ваша частная жизнь останется частной. Смело, Стивен. А вы не боитесь, что хакеры сочтут это вызовом? Зачем же так общо, Ширли? Дедсек. Хотят пойти против нас. Милости прошу. Хаум 2.0. Зубастая ось. Йоу, это он про нас? Ага, Зря он на нас полез. Вызов принят. поэтому я и хочу крякнуть 2.0. Но есть одна маленькая проблемка. Что? Вот, подержи и отойди. Класс. Чип, немного туго идет. Использовать старое железо для того, чтобы взломать новый ОС без мазы. Почему? Порты сменили. Следует справочнику по форсированному устареванию. Но, к счастью, мне тут нашептали, что версия 2.0 сначала будет чистенькая. Нулевка. Какая неприятность. Все так. Поэтому ты, друг мой, достанешь мне версию 2.0 по предзаказу. Пока какой-нибудь урод не рассказал, как отдинамить нас. Игра 18+. Ту-ду-ту-ду-ту. У тебя крайне странное отношение с техникой. Ты же в курсе? Стоп, а чё у меня по пушкам? Тут чё? А, это снайпер. Это лучшая волна. А, ну да. По пути мы еще будем копить на винтовку нулевого дня. Самое лучшее оружие в игре. Ну стоит оно 99 тысяч баксов. Так. Так. А, нет, я знаю кое-что. Вот где-то здесь, насколько я помню, есть одно хорошее место. Короче, там находятся бандосы, и там находится сумочка с 20 гасиками. Извиняюсь. Чё, да? Это она? Да, это она. Нет. Вот это самое место. Привет, мудачья. А ну вали отсюда! Какого хрена? Блин, меня заметили раньше, чем его было это надо. А если вы себя найдите? Раз такая тварь.
Да чё я так запинаешь-то? Нахер наша полиция? Так, моя бабосики. Сохраняйте спокойствие. Вам уже выслан наряд. Чё у меня 990 тысяч вроде? А, фиг с собой. Так. Отправляемся в Хакерспейс, берем винтовку нулевого дня и начинаем развлекаться. Ну, как бы эта винтовка нулевого дня полностью проходит всю игру. Что ты? А, да, на грузовике. Кстати, тоже прикольное задание. Так. Машинку получше надо. Ну, нормальная машина. Где? О, блядь. Тут... Ну, почти машина. Только мотоцикл. Ну ладно. Кстати, задам такой вопрос. Вот вам будет интересно посмотреть на мое оборудование? Ну, я думаю, среднее. Ну, просто потом... Сейчас недавно вышла у меня 3-я серия. 6-я... Ну, короче, 6-я выйдет где-то в среду она выйдет. И задам такой вопрос. Будет ли вам интересно посмотреть на мое рабочее место, на мою аппаратуру? Так сказать. Компьютер. Группа хакеров из Сан-Франциско Вот. раскрыла секреты секты Нью-Дон. DedSec опубликовали видео из храма, наглядно продемонстрировав, что их так называемые древние таблички – фальшивка. Активистам удалось пробраться... Вот. Это самая лучшая винтовка. Так. А, нет. Нужно сейчас. Вот этот вот дамп заменить на дробовик. Нет. Нет, ну надо на какой-нибудь... Мне нужен но мне 90 баксов, да. Ну давай реально возьмем пневматическое ружье. Поехали. Теперь можно идти развлекаться. Там будут пацанчики. Вот сейчас пройдем ту миссию по стелсу, это будет просто прекрасно. Винтовка нулевого дня — это винтовка 20-зарядная, автоматическая, снайперский прицел 4Х, глушитель и пистолетные патроны, так что патронов много. Прости. Сколько? Магазинов. Короче, около 15 магазинов. Ну, допустим. Черт на мобиле активирован. А, да, точно. Нет. Я хочу... Я хочу одну прекрасную машинку. Вот. Эта машина шла, если ты покупаешь игру по предзаказу официально. У меня же игра пиратка. И тут в пиратке помимо бонусов вот этой тачки, у тебя в начале 30 тысяч есть. Да, плюс у тебя есть самая дорогая и быстрая машина в этой игре. И вот этот. Ну, видел, что он делает. Сейчас. Трамвай. Бум! Допустим, мотоцикл. Теперь паркуемся рядом с пацанчиком. Это на кнопку T, которую у других машин за гудок.
но она у особых машин отвечает за их особые функции. Допустим, тут есть машина, у которой на тип пневмоподвес. Кстати, она тоже, ее тоже надо искать особо, и она тоже есть в моей пиратке. Прекрасная пиратка, но я не буду говорить, с какого она сайта, потому что бесполезно, тот сайт уже заблокирован. Я хотел там еще некоторые игры скачать, в частности GTA 5, но сайт заблокировали. Вот. Чтоб меня не заблокировали, это был прекрасный сайт под названием... Мне лень запикивать, не будет названия. Стоп, какого хрена я оказался в какой-то жопе? Да не, ну нет. Кстати, почему меня полиция еще не преследует? Я там чуть-чуть подебоширил, да? Чуть-чуть. Маленько. Чуть-чуть. Совсем. А вот это была полицейская точка, да? Возможно, рядом с вами подозреваемые. Кстати, этот мальчик где-то. Видим цель. Высылайте отряды. Нужна поддержка. Окружить его. Сумасшествие! Так, я в центре выдачи Хаум. Супер. Теперь поищи там комп. Старый такой, совсем паршивый. Ой, нет. Хаум хранит. Ага. Сейчас все будет. Да, кстати, точно. Я же не могу заниматься херней на видео, потому что у меня ограниченное время. Это была моя кошка, если что. Немножко интересно, и в скобочках нет информации. Нет, все еще. Кстати, сейчас. Надо же показать это. Глушак, пистолетные патроны, 20 патронов. Оно прекрасно. Так, я в центре выдачи Хаум. Супер. Теперь поищи там комп. Старый такой, совсем паршивый. Хаум хранит там расписание, основываясь на комбинации номеров машины и адресовка. Какой-то малограмотный дебил. Ну, то есть, компания дебил. Это хорошо. Сейчас поищу. Короче, вообще я хотел начинать свои игры сейчас. Короче, я хотел начинать записывать игры с Apex Legends, потому что игра мне понравилась. Но из-за моей программы для записи она слишком сильно виснет. Вот, допустим, Watch Dogs чуть-чуть тормозит. Когда я первый раз для себя проходил, он не тормозил. Я играл на максималках. Где же ты? Это бесполезная катсцена. Короче, я играл на максималках, и у меня вообще ничего не тормозило. Ага. Маркус согласен. Он знает, он помнит. Есть список. Ага, супер. А теперь надо отправиться к центру выдачи и сравнить номера грузовиков с номером того, который едет в центр. Боже, глухой аналог. А я о чем? Лудиты. Кстати, я так и не смог пройти эту операцию по стелсу. Ни разу. Ну да, ее же не надо перезарашить. Ну, его, дробаш. Точно. Так. Да прибудет со мной сила стелса. Так, Волхатск. Так. Вообще. Тихо. Та-та-та-та. Кто там такой? Е-мать. Око все отца, блин. Ах да, точно, она сейчас сюда пойдет. Ой, так. Моя винтовка.
требуется. Внимание! Предполагаемая цель или цели замечены рядом с вами. О, моя винтовочка. Ваше подкрепление. Всеми способами. Так. Охраните, они открыли ворота. Вместо того, чтобы закрыть. Ну хотя. Чё понаедут всякие? Тихо! Тихо! Все из-за этого хренового зрения сквозь стены. Я пытался его выключить, в итоге Есть список. какая-то шняга А произошла. теперь надо отправиться к центру выдачи и сравнить номера грузовиков с номером Мне того, нужно который худший едет ключ. в центр. Этого. Боже, глухой аналог. Эту. А я о чём? Вообще, да, это охранница. Слышишь? Что это? Вообще хз. Вдох. Богатый баб. Маглишка имя. Я его поимел. Жизнь, боль. Изи. Стоп, чё? Дай угадаю. Ты фанат Хаум, пытаешься заполучить их улучшенный последний гаджет. Я скорее фанат техники. А что, люди часто пытаются вломиться сюда? С тех пор, как тут поработали парни из PMC, нет. Только такие, как я, ждем, что они одумаются и поймут, что люди-охранники лучше. Шансов мало, знаю. Это называется приватизация. И она пожрет нас всех. Да и хер с ним. Времени полно, буду стоять тут и ждать милости от природы. Ой, да иди в жопу. Милость от природы, обосрался и все. Природа милостива. А, кстати. Прощай, компьютер, да? Окей. Маркус, ты же знаешь, что ты тупой? Нет, Маркус самый умный человек на планете. Он никогда не промочит свой ноутбук. Ведь он знает, что ноутбуком купаться нельзя. Он же умный. Нашел грузовик. Так чего же ты ждешь? Хватай и беги, друг мой! Тихо, вот машину. Единственный минус пистолета то, что он тихо. Но я не могу. Мне нужно забрать мои бабки. Он от нас не уйдет. Фак. Ёпта, баклажанообразные. Так, главное не просрать мой стелс. I like my styles. I have my styles.
Я просрал свой стелс. Да. Какая взрывчатка? Че, террорист вышел? У меня не взрывчатка, у меня пушка. Лучше пригнитесь. Лучше, когда гнитесь, имбецилы. Я тут самый опасный Хуцкер. Я вас хацкать буду изнутри. А, всего 5К. Я помню, как я в первый раз расстроился, что тут их всего 5. Короче, те ворота уже открыты. Что? Нет! Ёп! Сручий грузовик! Сручий грузовик. Да я не знаю, сручий грузовик, который сам поехал. А, кстати, да. Шучу. Так. Сюда ехай. Прощайте, люди, потому что я люди, и я не нравственный, я вас всех отпинаю. Короче, имбецил. Да. Груз Это у мама меня, и я поставила. скоро буду. Комитет по встрече будет готов. Точно. Я могу сделать просто вот так. Я недостаточно много там интеллекта, чтобы не найти. Это просто фургон Хаум. Да уж из мора. Ненавижу. Что это за волына, кстати, такая? А, это протокол. Вот это протокол, да. Люди, я вас ненавижу, сдохните нахер. Я вас не слушаю, идите в жопу. Я вообще на этом фургончике дрифтить умею, ёп. Здорово. Эй, ты! Внимание! Поблизости обнаружена Сейчас вас подорву, уроду. А, кстати, вот здесь вот можно круто прыгать. Серьезно, они вызвали полицию. на поиски подозреваемого. То есть за мной ездит теперь еще и полиция. Хаум и Secure. Я не помню, как это. Короче, ты полиция. Хотите и другие в этом игре. Да. Я сейчас как-то тормозну. Вам бы в реальности все лобовухи поразбивало и все. А, ну да. Хоба! Обосрались! Бум! Ну да, я все-таки террорист в этой игре. Как? Да чё вы меня тормозите, Михаила? Где гараж Ренча? Так. Мне надо было в Хакерспейс ехать. Нет, эти имбецилы. Только не это. Я не хотел умирать от имбецилов. Нет. А, ну и да. Видео будут уже 30-минутными, это по стандарту. Я не успеваю за 20 минут пройти миссию нормально. Есть список. Ага, супер. А теперь надо отправиться к центру выдачи и сравнить номера грузовиков с номером того, который едет Да. в центр. Боже, глухой аналог. Мне снова надо все проходить. А все потому, что я имбецил и решил забрать свой срочи 5000. Да я идиот. Можно было потом без такой охраны забрать мои 5 усердных кусков.
Ну сдохни Есть нахер. сигнал. Цель, возможно, находится Всё, рядом с блин, вами. поганый, блин. Я вас ненавижу. Сдохните все. Нет! Чего? Хобыча. Да. Текай из граду. Нашел грузовик. Так чего же ты ждешь? Мне Хватай интересно, что ветер, будет, если я его утоплю, но я не хочу этого проверять! Да, все. Я еду жить в Лондон, туда, где не горит мое очко. Так. Ой, дошли вы в жопу. Груз у меня, и я скоро буду. Комитет по встрече будет готов. Ты отметь на карте свой злогребучий гараж. А, вот это, кстати, подарочек. Да. Этому мотоциклисту тоже был подарочек, такой же нет. Holy shit. О, прикольно. Бум. Рано. Тут есть вот такой баг, который надо объезжать. Но отцепись от меня. Пуганый, блин. Да всё, на мотоцикле здесь прекрасно можно попрыгать. На рака делают на фургоне. Так, надеюсь, мне... Блин, кстати, мой голос на видео херня. На самом деле у меня он совсем другой. Говорит какой-то школьник, который считает, что у него голос не вот такой вот в реальности. Нет, у меня нормальный голос, он уже начал ломаться, поэтому я постоянно подкашливаю. Но, блин, почему голос на записи лет до 30, лет до 16, как будто ты маленькая, с разбитыми яичками. Не, ну реально. Блин, походу это специально сделали, чтобы люди на записи чувствовали себя ничтожными. Это заговор. Нет, реальный способ. Бум. Нет. А, кстати, можно подрастить на этом говне. А, да, у меня нет капота. Кстати. Кстати, у меня сейчас 12:30. Я переехал точку, пока смотрел за временем. Я все это время ехал не в ту сторону. Нет, мне надо было просто проехать чуть-чуть, а я проехал раз в 5 больше, чем надо было. Ладно, ничего, 300 метров быстро доберемся. Как же здесь круто, кстати, все дрифтит. Тут можно круголя. Это как делать? На любых почти. Hello, hi. Чё? Так давай, найди работу. Чё ты сказал?
Ну-ка, иди сюда, мразь. А, и ты тоже. Тебя я вообще забью. Мне без разницы. Ускорение на. Тебе тоже. Ускоряйся головой в бетон, мразь. Да, мне не нравится, когда меня оскорбляют NPC. Они ж тупые. NPC поганые. Оскорбляют меня, как вы посмели. Хрень. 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 Минуточку. там хоть что-то есть? Хрень. Нет, хрень. Хрень. О. Опа, хрень. Что нашел кто-то? Ну, тут есть что-то. Или даже кто-то. Ты уже дрожишь? Ах, это ж Хаум. Ладно, я пообщаюсь с этим говнючком, а ты иди раздобудь нам кофеин. Погодь, принести вам кофе? Нет, он робот. Раздобудь нам с тобой кофеин. Ясно. А ему диков. Так. А, кстати, да, точно. Мне кажется, или мое время вышло? Да, время вышло. Пожалуй, я сейчас сразу же запишу еще одну серию. В общем... Честно. Опять Чё, ты трындеть где? начали. Дуй в Хакерспейс. Игрушки Хаум 2.0, та еще жесть. Короче, это была 6-я серия прохождения Watch Dogs 2. У микрофона был Upmast. Лайки ставим, подписываемся. Всем удачи, все свободны. Туда-туда.